Приехал такой глушитель. Renault премиум. Вот. Такой новый почти. В дырочках весь. Вот его уже чинили когда-то раньше. Не знаю когда. Тут уже видно, что металл накладывался наверх. Дырочки уже попродырявливались с нового металла. Мы будем его чинить по-своему. Вот так вот он обрезается. Ремонтируются поломанные полочки, которые попрогнивали, и при срезании которые. Вот. Потом обворачивается полностью листом, не полностью, а с двух частей. Там лежит, стоит лист, надо померить, там 70 с чем-то. Да. И потом тут делается дырочка и ставится втулочка сюда, ну, покажу еще, и собирается в кучу. Вставочка обваривается к резонатору внутри и потом по наружу обваривается здесь. Эта штучка тоже поремонтируем. Дырочки. Там изнутри провары. Изнутри провары к перегородке, вот, то есть поперечная перегородка к ней подварена, то есть чтобы она не барабанила. Вот. Вот. Как бы там изнутри проварено, а тут дырочки поковырянные и варится в дырочке, подваривается. Вот он практически готов. Зачищать не надо. Да? Ну, подберешь только, чтобы не поцарапаться. Осталось обварить и все. Вот такой глушитель. Симпатичный. Вот они, приварочки внутри. Вот это будет, это делается свежий кусочек сюда. Делается будет как настоящая, да. Потом вот эти вот штучки, поставятся сверху, чтобы поставить вот эту хрень. И будет новый глушитель, на 3 года его хватит аж бегом. Потому что раньше делали с полторашки. С полторашки хватает. Ну, короче, через 3 года с полторашки, получается, приезжают уже лохматые. А этого должно хватить, на 3 года должно хватать. Четко. Как-то так. Ну и чемоданы есть еще. И трубы на ретарды. И он еще без замена плиты. Короче, работы хватает. Вот такой модный глушитель получился.